Я пробовал и так, и иначе, договариваться с представителями оппозиции, и это делал и сегодня и буду делать и дальше. Потому что, ну, наверное, это функции, которые я должен выполнять. Но когда разговор идет, и каждый день мы говорим не о рабочих вопросах, а каждый день возникают какие-то проблемы и мы должны по этим проблемам делать соответствующие уступки, причем проблемы не основополагающие, не те, которые определяют работу э, Верховной Рады. Мы просто теряем время и никакого конструктивизма не находим. Есть следующий момент. Да, мы учитывали, учитывая мнение всех депутатов, которые находятся в сессионном зале. Но решение принимают депутаты, которые объединились в большинство, если у них есть это большинство. И они принимают законодательные акты. Так есть в любой стране, и так будет дальше, по крайней мере, пока демократическая модель развития государств будет сохраняться. В связи с этим, вот наше собрание сегодня должно принять решение, что, что мы будем делать. У нас есть несколько вариантов выхода из этой ситуации. Ну, первый самый простой вариант – плыть и дальше по тому течению, которое есть. Есть конструктивизма, я никакого не вижу. Сегодня одни требования, завтра другие будут требования, послезавтра третье будет требование, потому что у каждой политической силы, вошедшей в предвыборное состояние, будут возникать какие-то проблемы, которые будут, которые должны, решения которые должны работать на их электорат. И Верховная Рада будет являться заложником этих мероприятий. Есть вопрос, что мы можем э, при отработке в комитетах определенного количества законодательных актов, мы можем собираться большинством, если не хотят принимать участие представители оппозиции в работе. Можем приглашать всех депутатов желающих, э, устраивать соответствующую дискуссию, и регламент нам не запрещает, э, приняв соответствующее решение, проводить сессионное заседание и принимать законы.